Приветствую вас на моем канале. Приглашаю вас к моему костру. Присоединяйтесь. Сейчас идет ретроградный Меркурий. Он начался 9 сентября и идет по 2 октября. Мы освобождаемся от всего негативного, мы освобождаемся от ложных установок, мы освобождаемся от всего того, что нам мешает по жизни. Я предлагаю вам посмотреть на этот костер, помедитировать немного, подумать о том, что вы хотите отпустить, что вы хотите сжечь в этом костре. Ненужные мысли, мысли, которые вам мешают, которые вас напрягают, которые вводят вас в состояние злости, агрессии. Чувства, которые уже отжили. Бросайте в этот костер. Посмотрите, какие языки. Они все возьмут, все сожгут. Все ненужное, все отжившее, все мертвое. Отношения, которые вас больше не радуют, тоже бросайте в костер. Возможно, тяжелый месяц был, тяжелая неделя была, или тяжелый день. Тоже его бросайте в костер. Берите все самое хорошее. Берите ценные уроки с собой. А все ненужное, все отжившее, все, что доставляет вам печаль, все бросайте в костер. Подумайте, что вы еще можете бросить в костер. Какие у вас сейчас чувства? Что вас переполняет? Что вас напрягает? Подумайте, какие болезни вас мучают. Головная боль, насморк, грипп, боли во внутренних органах. Может быть, болят руки, ноги, варикоз. Подумайте, что вы можете сжечь в этом костре. Выбрасывайте эти болезни. Кидайте их в этот костер. В этот период мы освобождаемся от всего ненужного, наносного, чужеродного. Все выкидывайте в этот костер. Языки пламени, они все заберут и сожгут. Дым и пепел развеется по ветру и трансформируется во благо, во все хорошее. Огонь трансформирует. Он нас переносит из того, что нам уже не нужно, в то, что нам приносит счастье, радость.
Посмотрите на этот огонь. Пусть он вас успокоит. Пусть он принесет вам самую легкую трансформацию, чтобы она вас не напрягала, чтобы она проходила для вас гармонично, сбалансированно. Подумайте о хорошем. Помечтайте, пусть все ваши мечты сбудутся. В этот период до 2 октября особенно, планируйте, мечтайте. Все, что вы хотите или давно хотели осуществить, все сбудется. А в костер выкиньте все ненужное. И тогда ваши мечты очень быстро осуществятся. Да будет так.